Вот обратите внимание, на пот с верхнего костра, который стоит шалашиком у нас, нападали угли, и они с своим лучистым теплом разогрели нижнее переднее полено, и оно стало выделять пиролизные газы, и они начали гореть. Но, как мы видим, они не вперед направляются, а они большей своей частью выталкиваются набегающим потоком воздуха, который идет вдоль пода, туда, в середину костра, и по задней стенке они улетают, вот вдоль задней стенки, улетают в камин, в трубу, в дымоход. И у нас верхний камин шалашиком уже почти прогорел. Там уже можно кочергой их подправить, положить горизонтально. А нижняя закладка, как в русской печи, она будет достаточно долго сейчас гореть.